Все началось с моментом, когда исследователи впервые за десятки лет получили доступ к подземельям замка Хоензоллерн. Эти темные коридоры и залы, долгие годы скрытые от человеческих глаз, сразу же всколыхнули в воображении образы таинственных происшествий. Но что действительно заставило сердца биться быстрее, это странные звуки, отчетливо различимые даже через массивные каменные стены, эхо шепота, доносящегося из глубины, и периодический стук, словно кто-то пытается вырваться наружу, заставляют задуматься о событиях, происходящих здесь задолго до нашего времени. Первая встреча с этими звуками была зафиксирована на аудиозапись, когда группа исследователей проводила обычное обследование камеры в северной части подземелий. Внезапно, без видимых причин, воздух заполнился тихими голосами, шепчущими на непонятном языке. Казалось, что эти голоса исходят отовсюду и ниоткуда одновременно. Никто не мог сказать точно, что это было, обман слуха или действительно что-то необъяснимое. И когда в отдалении раздался глухой стук, все замерли, не веря своим ушам. Эти аудиозаписи позже были подвергнуты тщательному анализу, который, однако, не дал никаких четких объяснений. Шепот не был результатом природных явлений, таких как ветер, просачивающийся через трещины. Это были звуки, которые невозможно было легко списать на игру акустики. Они были слишком человекоподобными, слишком осмысленными. Никто не мог поверить, что эти звуки всего лишь игра воображения. Каждый раз, возвращаясь в эти подземелья, исследователи не могли избавиться от ощущения, что что-то или кто-то невидимый наблюдает за ними. Это чувство только усиливало интригу. Звуки продолжали раздаваться с завидной регулярностью, приводя в замешательство всех, кто их слышал. Что же может скрываться в этих каменных коридорах, что способно вызвать такие необъяснимые акустические явления? Обсуждение этого вопроса еще только начиналось, и перед исследователями замаячила перспектива раскрытия, возможно, одной из самых таинственных загадок замка Хоензоллерн. Чтобы понять, что скрывают подземные коридоры замка Хоензоллерн, необходимо вернуться в прошлое и разобраться в его истории. Замок Хоензоллерн, возвышающийся на вершине горы в южной части Германии, имеет богатую и драматичную историю. Первые упоминания о крепости на этом месте относятся к XI веку, когда он служил оборонительным форпостом для могущественного рода Хоенцоллернов. Этот замок пережил множество перестроек и разрушений, но каждый раз возрождался как феникс из праха. В XIX столетии, когда замок был восстановлен в стиле неоготики, он стал символом величия и власти. Этот величественный архитектурный памятник был не только резиденцией королевской семьи, но и местом важных исторических событий. Например, здесь принимали высокопоставленных гостей и проводили тайные совещания. Однако, несмотря на его сияющий фасад, история замка полна теней, войн, интриг и загадочных исчезновений. Одной из таких загадок является история закрытых подземелий. Говорят, что во времена Средневековья эти залы использовались не только как тюрьма, но и для проведения секретных ритуалов. Исследователи предполагают, что легенды о запертых подземельях могли быть созданы для отпугивания незваных гостей. Возможно, именно там хранится часть утерянных королевских сокровищ или ответы на давно забытые вопросы. Эти секретные подземные помещения всегда вызывали особый интерес, но они оставались закрытыми для посещения из-за слухов о странных происшествиях и опасностях, которые там подстерегают. Несмотря на вековые попытки разгадать тайны, окутывающие замок, до сих пор остается много вопросов. Что же на самом деле скрывает легендарная крепость и как это связано с таинственными звуками, которые начали тревожить исследователей? Возможно, ответ ближе, чем кажется. За массивными дверями подземелий замка Хоензоллерн скрывается мир, который до сих пор остается загадкой для исследователей. Эти подземные пространства, словно лабиринты, исчерчены множеством коридоров и комнат, которые десятилетиями были заперты и покрыты слоем пыли времени. Историки всегда подозревали, что они могли быть свидетелями множества тайн и интриг, которые когда-то происходили в крепости. Но что именно скрывается за этими дверями, многие пытались разгадать, но никому не удалось добраться до истины. Когда двери подземелий наконец открыли, исследователям открылись картины прошлого, замерзшие во времени. Паутина покрыла старинные орудия пыток и древние рукописи, разбросанные по полу. Каждое помещение, как сторожевой страж, хранит свои истории о пленниках, тайных собраниях и, возможно, о потерянных сокровищах. В разных частях этих подземелий можно найти необъяснимые символы на стенах, как будто они были оставлены для передачи важного сообщения тем, кто осмелится проникнуть в эти глубины. Однако, это не просто место заточения и секретов. Каждая дверь здесь ведет к новым открытиям и загадкам. Неудивительно, что многие исследователи, шагнувшие в это пространство, чувствовали присутствие чего-то неведомого. Тени играют на стенах и в коридорах, создавая иллюзию движения. В темноте, кажется, можно услышать отголоски прошлого. Но что, если это не просто иллюзия? Что, если звуки, которые слышатся здесь, это отголоски давно ушедших времен, если не более зловещие события? Стены подземелий, покоробленные временем, хранят в себе не только физические следы прошлого, но и что-то более таинственное. Эти запертые двери хранят ключи к разгадке многих тайн замка
Хоензоллерн, и, возможно, именно здесь скрывается разгадка странных звуков. Каждое новое открытие заставляет исследователей трепетать в ожидании новой загадки. И, несмотря на все усилия, подземелья продолжают упрямо хранить свои секреты, мрачно намекая на то, что главное раскрытие еще впереди. Среди множества историй о странных звуках из подземелий замка Хоензоллерн выделяются рассказы тех, кто непосредственно оказался свидетелем этого феномена. Одним из таких очевидцев стал один из работников, который в тот день просто проводил инспекцию. Он утверждал, что услышал ясный и отчетливый звук шагов, словно кто-то невидимый шествовал по каменным плитам прямо за ним. Оглянувшись, он никого не увидел, но звук продолжал его преследовать, усиливая его тревогу. Еще одно свидание с загадочными звуками произошло во время экскурсии для небольшой группы историков. Один из участников рассказал, что услышал стук, доносящийся из-за массивной двери, похожий на настойчивый зов. Это было настолько необычным, что вся группа остановилась и прислушалась. Звуки, как будто приглушенные, но настойчивые, леденили кровь, и никто из присутствующих не решился открыть ту дверь, полагая, что лучше не тревожить то, что может скрываться за ней. Некоторые местные жители, живущие неподалеку от замка, тоже делились своими наблюдениями. Они утверждали, что в безветренные ночи слышат едва различимый шепот, который как будто исходит из самих стен замка. Эти рассказы создают мост между настоящим и прошлым, добавляя больше таинственности в и без того загадочное место. Истории очевидцев, переплетающиеся и дополняющие друг друга, делают картину происходящего еще более тревожной. Что же такое они слышали, и есть ли этому рациональное объяснение, или замок действительно хранит в своих недрах нечто сверхъестественное? Тайна только начинает открываться, обещая еще более удивительные открытия. На фоне множества свидетельств и историй, захвативших внимание исследователей, настоящей сенсацией стали аудиозаписи, сделанные в самом сердце подземелий замка Хоензоллерн. Они стали интригующей головоломкой, которую еще предстоит разгадать. Эти записи обнаружились случайно, когда один из участников экспедиции оставил включенный диктофон в одном из самых темных и удаленных залов подземелий. То, что он услышал позже, было поистине поражающим и пугающим. На записи отчетливо слышны отрывочные фразы, произнесенные на языке, который никто из исследователей не смог идентифицировать. Это шепот, лишенный каких-либо эмоциональных оттенков, словно бы идущий из какого-то иного измерения. Как будто бы кто-то пытается передать важное послание, но его слова тонут в тишине и отголосках каменных коридоров. Временами в записи вспыхивает нечто похожее на глухой стук или скрежет, сопровождающийся странными акустическими эффектами, будто бы звуки проходят через железные решетки или массивные двери. Попытки выяснить природу этих звуков столкнулись с целой чередой необъяснимых аномалий. Профессиональные звукорежиссеры и лингвисты по всему миру пытались расшифровать шепот, но до сих пор так и не пришли к единому мнению. Анализы не выявили никаких известных языков или диалектов. Звук остается чем-то совершенно чуждым. Некоторые предположили, что это может быть сформировано под воздействием естественных подземных акустик, однако скептики быстро указывают на слишком большую осмысленность звуков для подобных теорий. Сами исследователи, неоднократно возвращавшиеся в подземелья для записи новых эпизодов, неизменно сталкиваются с этими звуками, как будто сами подземелья живут своей таинственной жизнью. Каждый раз, когда новая запись обнаруживала новые шепоты или странные звуки, это только усугубляло загадку. Это намекает на то, что разгадка сюжета завязана на чем-то гораздо более сложном и таинственном, чем кто-либо мог предположить. Возможно, ответ скрывается в давно забытом прошлом замка, и именно он удерживает все эти звуки и тайны запертыми в каменных стенах. В попытках разобраться в феномене странных звуков из замка Хоензоллерн многие задумывались, что если это не просто звуковая аномалия, а нечто большее. Странные шепоты и удары привлекают внимание не только любителей тайн, но и ученых, стремящихся разгадать природу этого явления. Первое, что приходит на ум, может быть, это всего лишь игра акустики подземелий, где звуки перетекают и искажаются, создавая иллюзию присутствия. Однако, каждая новая запись и экспертиза только усиливают уверенность в том, что здесь скрывается нечто иное. Существуют теории, что эти звуки могут принадлежать давно ушедшим обитателям замка. Но неужели это возможно, чтобы голоса прошлого продолжали звучать спустя столетия? Исследователи вновь и вновь возвращаются к этому вопросу, надеясь найти подтверждение или опровержение своих гипотез. В то же время не исключено, что эти звуки своего рода энергия, оставшаяся от событий, когда-то происходивших в этих стенах. Могут ли каменные своды замка быть свидетелями трагедий и событий, которые оставили свой след в звуковом пространстве? Некоторые предполагают, что причина
причина кроется в древних ритуалах, проводимых в этих подземельях. Обрывки фраз и загадочные символы, найденные на стенах, могут быть следами таких обрядов. Возможно, именно они создают ту уникальную звуковую атмосферу, которую невозможно воспроизвести или объяснить современными научными методами. Каждая попытка разобраться в этом феномене открывает новые загадки, и чем больше ученые погружаются в исследования, тем больше они понимают, что решению этих тайн еще предстоит долгий путь. Замок Хоензоллерн продолжает удивлять и поражать, словно подталкивая исследователей к новым открытиям и заставляя их задуматься о том, что настоящие тайны замка еще ждут своего часа. Погружаясь глубже в исследование подземелий замка Хоензоллерн, многие задаются вопросом о существовании тайных комнат. В легендах и устных преданиях этот слух часто оборачивался мифами о скрытых коридорах, которые уводят в еще более темные и недоступные части крепости. Некоторые считают, что эти комнаты хранят в себе древние артефакты или даже спрятанные сокровища рода Хоенцоллернов. Подтверждений этому немного, но упорные слухи продолжают подогревать интерес исследователей. Недавние исследования показали, что в некоторых местах стены замка действительно имеют пустоты, которые ведут в неизвестные пространства. Маленькие отверстия и необычные акустические эффекты в этих участках наталкивают на мысль о существовании потайных ходов. Археологи не раз сталкивались с фактами, когда старинные замки раскрывали свои секреты спустя столетия. Возможно, и здесь скрытые комнаты ожидают своего часа, чтобы поведать свои истории. Некоторые исторические документы указывают на возможность существования тайных помещений, которые использовались для проведения встреч или даже как убежища во время осады. Средневековые инженеры часто проектировали секретные проходы как средство бегства или скрытую линию обороны. Эти тайные комнаты могли стать свидетелями заговоров или тайных переговоров, которые навсегда изменили ход истории. Однако, из-за вековой заброшенности эти места могли стать опасными, что делает их поиски особенно рискованными. Несмотря на усилия современных исследователей, многие детали остаются загадкой. Вопрос о том, что скрывают стены замка Хоензоллерн, пока что остается без ответа. Каждое новое открытие только добавляет масла в огонь и ведет к новым спекуляциям и теориям. Однако, возможность нахождения этих тайн манит исследователей как сильный магнит, обещая разгадать одну из самых увлекательных глав в истории замка. И хотя поиски продолжаются, у стен замка все еще есть много секретов, которые ждут своего времени, чтобы быть раскрытыми. Когда странные звуки из подземелий замка Хоензоллерн начали привлекать внимание общественности и СМИ, эксперты из разных областей науки были приглашены для изучения и объяснения этого феномена. В первую очередь к работе подключились акустики, которые проводили тщательные измерения и анализировали звуки. Их первой гипотезой было то, что акустика подземелий создает уникальные эффекты эха, которые могли бы объяснить слышимые шепоты и стуки. Однако последующие полевые исследования быстро показали, что это объяснение не в полной мере отвечает на все вопросы. Звуки имели четкую структуру и ритм, что не характерно для случайных акустических явлений. Также на сцену вышли историки и фольклористы, которые изучали древние записи и легенды, связанные с замком. Они обнаружили упоминания о тайных ритуалах и собраниях, проходивших в подземельях, что могло указывать на нечто более значимое, чем просто акустические аномалии. Интересно, что символика и фразы, найденные на стенах, тесно переплетались с этими древними легендами. Возможность наличия скрытых обрядов и ритуалов только усиливала потенциальную связь между прошлым замка и его загадочными звуками. Среди приглашенных экспертов были также криптологи и лингвисты, которые анализировали аудиозаписи с целью расшифровки услышанных звуков. Тем не менее, ни один из известных языков или диалектов не соответствовал полученным фразам, что привело к версии о наличии некоего тайного языка, используемого в древних обрядах. Они предположили, что это может быть код или шифр, утерянный в веках, который никто из современников еще не смог расшифровать. Наконец, эксперты в области психологии попытались рассмотреть возможность психологического эффекта на подсознание людей, находящихся в столь загадочном месте, как замок Хоензоллерн. Однако и эта теория не смогла объяснить все аспекты феномена. В конечном итоге, несмотря на многочисленные усилия, ни одна из теорий не стала окончательной. Замок Хоензоллерн продолжает оставаться местом, окутанным тайной, привлекая внимание ученых и исследователей со всего мира, пытающихся приоткрыть завесу его загадок. Раскрытие исторических тайн подземелий замка Хоензоллерн оказалось более сложной задачей, чем кто-либо мог ожидать. Загадки, скрытые в глубинах Земли, требовали исследований не только в физическом пространстве, но и в архивных документах, которые могли пролить свет на события, давно забытые современниками. Историки, работающие над изучением замка, подтвердили, что многие эпизоды из жизни крепости остались неопрощенными. Одним из таких примеров служит упоминание о секретных соглашениях и переговорах, которые могли бы объяснить природу некоторых звуков, доносящихся из подземелий. Однако
Однако это были не единственные зацепки. Стремление разгадать секреты замка пробудило интерес к старинным манускриптам и рисункам, обнаруженным в замковых архивах. Их расшифровка могла бы пролить свет на тайные маршруты и потайные комнаты, которые, возможно, оставались скрытыми веками. Некоторые из этих документов намекали на использование закодированных сообщений для передачи информации между доверенными лицами. Это указывает на сложность обстановки вокруг замка и необходимость маскировки истинных намерений его обитателей. Открытие таких фактов стало возможным благодаря усилиям группы археологов, которые в последние годы провели серию экспедиций в замок. С каждым новым обнаруженным артефактом и документом история замка становилась более плотной и насыщенной событиями. Археологи верили, что находки из подземелий могли содержать ключи к пониманию того, что именно происходит в этом загадочном месте. Но, несмотря на все усилия, не все тайны замка было легко раскрыть. В вековом прахе и тишине подземелий Хоензоллерна еще оставались секреты, которые ускользали от современного понимания. Однако каждое новое открытие приближало исследователей к ответу на вопрос, что же на самом деле происходило в этом таинственном замке. Вчерашнее стало ближе к разгадке, но все равно оставалось трудным и сложным, как лабиринт, который настоятельно предложил свои загадки и ответы тем, кто осмелится погрузиться глубже в его подземные тайны. В самой сердцевине замка Хоензоллерн, в одной из скрытых галерей подземелий, исследователи наткнулись на нечто поистине удивительное. Это была дверь, запечатанная и покрытая несколькими слоями старинных замков и цепей. Сразу стало понятно, что-то или кто-то очень не хотел, чтобы эту дверь открыли. Но что же должно быть настолько важным, чтобы оставаться скрытым за этой мощной преградой? Долгие десятилетия эта дверь оставалась нетронутой, ее присутствие забыли даже в архивных документах. Однако недавние находки и атмосферные звуки, раздающиеся из-за нее, вновь пробудили интерес. Специалисты из разных областей собрались, чтобы попытаться раскрыть последние секреты замка. Оказалось, что замки не так легко поддаются вскрытию. Они были сделаны с использованием передовых для своего времени технологий, чтобы никто не мог проникнуть внутрь или, возможно, оттуда. Каждый новый ключ или засов открывали путь к следующему, еще более сложному механизму, как будто сама дверь испытывала каждого, кто решался подойти ближе. Эти усилия не прошли даром. Во время анализа было обнаружено, что дверь ведет в более глубокие уровни замка, которые никто не исследовал. Но что именно скрывается за ней, остается невыясненным. Внутри могут быть ответы на вопросы, которые мучили многие поколения исследователей. Или, возможно, новые загадки и тайны, еще более завораживающие. Были ли это артефакты, потерянные во времени, или древние реликвии, которых боялись даже владельцы замка? Тайна этой двери олицетворяет все загадочные аспекты замка Хоензоллерн. Веками охраняемая история, которая только ждет момента, чтобы открыться взору решительного исследователя. Каждая деталь этого процесса добавляет драматизма и интриги, как будто все происходящее — часть великого замысла, призванного удержать ответы в тени. И хотя конец этой истории пока не написан, она определенно оставляет чувство, что замок Хоензоллерн до сих пор не раскрыл всех своих тайн.